Здравствуйте, дорогие друзья, это бокс номер 8. Сегодня мы хотим сделать обзор двигателя автомобиля Hyundai Tarracan. Вот такого вот. Это будет полезно для владельцев. Начнем мы с меток ГРМ. Распредвалы у нас стоят вот просечки, напротив них на клапанных крышках нанесены вот такие вот приливы. Одно и второе. Вот здесь на коленчатом валу, на вот этом задающем диске есть просечка, напротив нее тоже прилив. Вот это есть метки ГРМ. Натягивается он наполовину, чтобы у вас отверстия смотрели в сторону помпы. И после этого вы распускаете гидронатяжитель, который его натягивает. На тот случай, если вы соберетесь слить тосол из блока цилиндров, с каждой стороны имеется сливная пробочка. Вот одна, вы ее опознаете, на ней резьбу видно, она коническая, как на Жигулях. Вот она, вторая пробка. Выкрутив их обе, можно слить тосол из блока. Если вы задумаете снять двигатель, 1, 2, 3, 4, 5, 6 и внизу еще 7, 8. На 8 болтах самые труднодоступные, вот они вверху в развале блока. Вот на этом двигателе их видно лучше. Вот до них сложнее всего добраться, чтобы их открутить. На тот случай, если вы решите поменять двигатель на контрактный, такой же, но от другой машины. Очень много различий. Да, кстати, если вам понадобится снять вот этот вот шкив, задающий диск, к нему там припаян, не знаю. После того, как вы сняли ремень, не спешите его выдирать, потому что вот один из вот этих выступов может зайти за вот этот вот прилив и упрется в него. Если вы будете на дуру просто дергать, вы его погнете. Поэтому его необходимо немножко провернуть, чтобы выступы вот эти все вышли из зацепления. Давайте посмотрим на его отличия. Не знаю, от чего нам двигатель пришелся, как такой же, но с другой машины, тоже 3,5 литра. Масляный фильтр. Это вот таракановский движок. У него вот такой гнутый кронштейн. На контрактном он просто прямой вниз. Разная помпа. На помпе Таракана есть специальные приливы под крепление кожуха, которые, нижняя часть тоже у них, соответственно, разные. На этой помпе, как мы видим, никаких пупырышек нету. На контрактном двигателе у нас стоят заглушки на головках блока. Здесь у нас, соответственно, пробочки тосольные, тоже с резьбой. Термостат здесь стоит сверху, и трубка проходит вот здесь вот сверху. Входит вот в эту вот большую трубу. На данном автомобиле она проходит у него в развале блока, вот там вот в самом низу. Вот тут вот. Она устанавливается на резиновых кольцах. Разные клапанные крышки. Разные по маслозаливной горловине. На контрактной у нас крышка заливная где-то вот здесь. Но Таракану не поставишь, потому что она будет мешать впуску. Ну и, соответственно, сам впуск тоже разный. Вот он таракановский с большими круглыми отверстиями. А вот этот он даже визуально меньше, у него отверстия квадратные. Разные шкивы коленвала. Вот этот шкив таракановский, толстый, такой вынесенный вперед, очень массивный. Вот это шкив с контрактного двигателя. Тоже под 2 ремня, но несколько иной конфигурации. Шпонки тоже разные. Здесь летает шпонка, но не исключено, что это какая-то самоделка. А здесь у нас шпонка как на десятке из пружинной шайбы. Сзади особых различий нет. Абсолютно одинаковые. Но под гидротрансформатор вставляется сюда вот такая шайба, и через нее прикручивается, собственно, маховик. Еще одна особенность. Бублик очень любит вот здесь вот закисать, вот в этом отверстии центральной частью. Держится он на 6 болтах, на 14. Откручиваете пластиночку и, проворачивая его за маховик или за шкив коленвала, болты вот эти все отпускаете. При снятии очень часто бывает, что он перекашивается, и малейшего перекоса ему достаточно, чтобы он остался вот здесь вот. То есть на маховике, несмотря на то, что он откручен, он выходит вместе с ним. Справедливости ради надо отметить, что места здесь достаточно, даже несмотря на то, что бублик, у него достаточно длинный хвостовик, и удлиненный шкив коленвала, место приблизительно вот так. То есть его за глаза хватает, чтобы двигатель вытащить, чуть-чуть развернув, вывести хвостовик бублика за колокольчик и аккуратненько его поднять. Вот пластиночка, которая закрывает болты. Вот они сами болты, 6 штук на приливах. Носик чуть-чуть заржавевший. Если вы его вытащили с бубликом, ничего страшного. Единственное, постарайтесь его не сильно волтузить, чтобы ничего не повредить внутри коробки. Потом просто вставьте его назад, покрутите, убедитесь, что он сел. Обратите внимание, как он сидит. Он сантиметров на 5-7 внутрь вдавлен до упора. Потом, когда двигатель будет ставиться, он чуть-чуть притянется к двигателю и станет поближе, потому что
Очень часто люди ставят его, одели на шлицы, и вроде как он сел, а он стоит практически вровень, потом не садится двигатель. Его надо именно провернуть, покрутить, чтобы он попал в пазы маслонасоса, и чтобы он попал в шлицы вала и в шлицы, на которых он сидит. Кстати, здесь вот тоже очень много места, чтобы коробку приподнять, когда вы вытаскиваете двигатель. То есть можете ее смело домкратить. Единственное, при таких манипуляциях, когда вы снимаете двигатель, не забывайте, что коробку надо чем-нибудь подпереть или подвязать, как в нашем случае, потому что кран у нас стационарный, и у нас после вытаскивания двигателя откатывается машина. Это можно сделать любым куском цепи или даже буксировочного троса, подложив дощечки, чтобы она у вас не упала вниз и ничего не повредила. Почему я рассказал вам про отличия? Если вы будете ставить контрактный двигатель с другой машины, вам скажут, что он абсолютно такой же, просто берете и ставите. Так нельзя сделать. Нужно вот эту всю работу будет произвести. Поэтому заранее озадачьтесь покупкой прокладочек, резиночек, которые будут необходимы. Конечно, можно, если нет другого выхода, использовать их повторно, поставить на герметик. Нет в этом ничего необычного. Просто будьте готовы к тому, что эта работа должна быть проведена. Ваш автомобиль в ремонте пробудет несколько больше, чем вы ожидали, если вы к этому не готовы. Сначала разберете, посмотрите, что вам нужно, и потом после прихода запчастей будете собирать. Самое главное забыл, у них поддоны разные, их надо будет переклеивать вместе с маслоприемниками. Вот он поддон контрактного двигателя, видите, как он стоит. У него маслозаборник вот здесь вот впереди. А на таракане у него поддон несколько другой. Видите, смещен маслозабор в середину, потому что спереди у него вот здесь вот мост проходит, чулок моста. Сам поддончик, он гораздо больше и глубже. Для этого движок придется перевернуть, все отклеить, вычистить, склеить заново. Все, спасибо вам за внимание, это бокс номер 8.